Так ты сейчас чем занимаешься? Допрашиваешь пленных, ведешь стримы или деньги предлагаешь? Или что ты хочешь? Я и допрашиваю пленных, и веду стримы, деньги тебе предлагаю. А что одно другому мне? Можешь написать апостол Дмитрий? Это, это вот мой, это мой мой помощник. Мой помощник. В интернете напиши апостол Дмитрий, и ты там найдешь всю информацию. Ну Но... что мне предложить? Денег тебе предложить. Каких? Okay. Ну, миллионов пять рублей. За что? <laughs> миллионов пять рублей. <laughs> Я за год только зарабатываю, мне эти деньги вообще пыль. Такая это за пять минут. <laughs> за какие? Ну, что ты Скинь мне информацию о том, где дислоцируются какие-либо войска и... Или там, ну, какую-нибудь цель объективной ПВО, например. Скидываешь ПВО, получаешь деньги.